Материнская любовь – это самое дорогое и самое крепкое чувство, которое остается в сердце женщин на протяжении всей жизни. К огромному сожалению, современные женщины в приоритет ставят финансовые ценности, а о семье, рождении ребенка и настоящей любви они, к сожалению, забывают. Еще несколько десятилетий назад женщина была хранительницей очага и всегда старалась делать все для своего мужчины и ребенка. Вполне возможно, что на сегодняшний день осталось огромное количество таких женщин, однако статистика говорит совершенно об обратном. Речь сегодня пойдет о Татьяне, женщине, которую в полной мере можно назвать настоящей ценительницей традиций и хранительницей семейного очага. 1977 год, Москва. Эти годы наверняка помнят многие, как самые лучшие в советские времена. Казалось бы, не было практически ничего, что сейчас можно найти на прилавках современных магазинов. Однако всем всего хватало, и никто не жаловался. Да и отношение людей было совершенно иным, нежели сейчас. В этом году Таня только закончила школу и, так сказать, готовилась к настоящей взрослой жизни. Девушка училась очень хорошо и закончила с золотой медалью. Родители гордились успехами дочери и всегда ставили ее в пример каждому. Олег Валентинович и Ирина Анатольевна, родители Татьяны, были простыми тружениками. Отец работал слесарем на заводе, а мама продавцом в магазине. За свою долгую счастливую жизнь они не скопили богатств, однако смогли воспитать чудесную дочь, что является самой главной ценностью в их жизни. Татьяна просто обожала родителей. К тому же она всегда мечтала найти для себя такого же мужа, как ее отец. За практически 18 лет своей жизни она ни разу не видела, чтобы отец накричал на маму, сказал ей обидное слово и уж тем более изменил ей или ударил. Мама всегда отвечала взаимностью отцу и старалась никогда его не обижать, постоянно поддерживала и любила. Складывалось такое впечатление, что и родители прожили в браке не 20 лет, а только несколько месяцев. Отец постоянно делал комплименты маме, старался ее обнимать, хвалить даже за самые малейшие ее успехи. Это была действительно образцово-показательная семья, которую просто обожали все соседи и родственники. Девушка долго думала, куда она будет поступать, хотя вариантов было не так много. Отец всегда говорил, что рабочая профессия будет в приоритете и труженики нужны нашей родине. Однако мама все же мечтала, чтобы доченька получила какое-то творческое образование, ведь у нее с самого раннего детства имеется огромная любовь к сцене. Татьяна действительно прекрасно танцевала. Даже в школе отмечали невероятный талант девушки. Она всегда старалась не пропускать ни одного представления профессиональных танцоров и смотреть, как они двигаются. Всему она старалась научиться сама и никогда не ходила ни на какие кружки. В этот день девушка решила просто отдохнуть и сходить вместе с товарищами в кино. Показывали какую-то гайдаевскую комедию, поэтому было принято решение обязательно на это посмотреть. У Тани было не так много подруг и друзей, однако все они искренне любили Таню и желали ей воплотить все ее мечты в реальность. Они встретились у самого входа в кинотеатр, пришли Аня, Сережа, Олег, Ира, Света, Оля и еще один парень, которого Таня совершенно не знала. Олег сразу же сказал, что это его друг, которого зовут Саша, и ему просто нечего было делать, поэтому и решил взять его с собой. При этом Олег сразу же спросил у друзей: «Вы ведь, ребята, не против, чтобы он побыл в нашей компании?» Конечно же, никто не возражал, ведь чем больше компания, тем веселее будет общение. Удивительно, но этот парень сразу же впал в душу Тани. Он был с очень пронзительными голубыми глазами. При этом он был статным и имел очень приятный тембр голоса. Наверное, именно в этот голос она сразу же влюбилась. После того, как все познакомились с новым парнем в компании, они отправились в кино. На протяжении всего сеанса они тайно смотрели друг на друга, при этом Саша сидел рядом с другом, а Таня около Светы. После сеанса ребята отправились по домам, однако Саша подошел к Тане и сказал, что он хочет проводить ее до дому. Таня робко согласилась. На протяжении всей прогулки ребята разговаривали на самые разные темы. Когда они подошли к дому Тани, то Саша сказал, что ему было очень приятно познакомиться с ней, и он был бы не против продолжить их общение. Таня также хотела продолжать общение, поэтому согласилась. Они попрощались, и Таня поднялась на второй этаж и вошла к себе домой. За столом сидела мама и пила чай с баранками, а папа лежал на диване и читал газету. У Тани от мамы никогда не было совершенно никаких секретов,
поэтому она сразу же рассказала о том, что встретила очень симпатичного парня, который ей безумно понравился. Мама не была против их общения, поэтому они еще около 2 часов беседовали о том, как папа ухаживал за ней, как они первый раз ходили на свидание и многое другое. Прошла неделя. На протяжении всей недели Саша и Таня встречались только ближе к вечеру, поскольку весь день девушка готовилась к предстоящему поступлению в училище. Стоит отметить, что она все же решилась поступить в театральное. Это было сделано для того, чтобы создать некий компромисс. Таким образом, эта профессия будет творческой, а также полезной обществу, ведь человек тоже должен отдыхать и развиваться в духовном, творческом и ином плане. Саша также старался сделать все необходимое для того, чтобы помочь Тане как можно лучше подготовиться. Он, так сказать, стал единственным зрителем, который достаточно строго оценивал выступление девушки. Собственно говоря, строго оценивать она попросила его сама. Из развлечений ребята использовали только редкие прогулки по городу, а также разговоры обо всем на свете. Что касается Саши, то у парня не было возможности заниматься творчеством, либо поступать куда-либо на учебу. Сразу же после окончания техникума парень отправился работать на местный завод, который был одним из немногих мест, где могли взять на работу практически любого человека. Рабочие руки здесь всегда нужны, а уж тем более такие умелые, как у Саши. Александр был достаточно простым человеком, который никогда не тянулся за славой или богатством. Все, что ему нужно было в жизни – стабильная работа, семья и счастье. Что касательно первого, то это у него есть. А вот создание семьи и наличие счастья пока не было достигнуто. Семья у молодого человека была полная противоположность Таниной. Отец был отъявленным хулиганом, который практически всю свою сознательную жизнь провел в лагерях и в компаниях совершенно маргинальных личностей. Что касательно матери, то последние лет 20 она без перерыва пьет. При этом ни наставления соседей, ни милиция не могли достучаться до женщины. Удивительно, но Александр был совершенно иным человеком. Он совершенно не хотел повторять судьбу своих родителей, поэтому самостоятельно выучился и стал трудиться. У него была вполне неплохая зарплата, при этом большую ее часть он тратил на обеспечение своих родителей. Что касательно покупок Саши, то это были лишь те продукты, которые он вместе с родителями и проедал. При этом Саша никогда не жаловался на судьбу, а старался получить урок от всех тех бед, что с ним случились. Поступила. Этот день навсегда остался в памяти у Тани, ведь она смогла поступить. Все это время Саша был рядом и поддерживал ее во всем. Немножко позже они поженились. Какой-то серьезной свадьбы не было, ребята не хотели тратиться, а лишь расписались. При этом они сразу же обвенчались в церкви, поскольку считали, что так их союз будет еще более крепким и надежным. На самом деле все так и случилось. Девушка закончила училище с отличием и стала служить в небольшом театре, который располагался на самой окраине Москвы. Через несколько месяцев после того, как девушке исполнилось 23 года, она узнала, что наконец-то забеременела. Это был один из самых счастливых дней в жизни молодой семьи. Саша в буквальном смысле носил на руках свою возлюбленную и мечтал о том, чтобы их малыш жил в любви и заботе. Прошло уже 12 лет после того, как Таня родила. Это были достаточно сложные времена. Все разваливалось, работы практически не было, ну а театр стал совсем никому не нужен. Саша работал на 3 работах только для того, чтобы прокормить семью. Несмотря на эти тяжелые времена, к огромному сожалению, в семье произошло еще одно несчастье. В один из дней их ребенок пропал. При этом совершенно никто не понимал, по какой причине это произошло. Тогда был полнейший беспредел, и во главе различных бандформирований были самые ужасные люди. Похищение детей также было не редкостью. В этот же день, когда ребенок не пришел со школы, Саша и Таня отправились написать заявление в отдел милиции. Однако здесь совершенно никто и не собирался заниматься в полной мере этим вопросом, да и времени у них на это не было. Впрочем, розыск формально все же был начат. Прошло 2 года. За эти 2 года ничего не изменилось, ребенка по-прежнему не нашли. При этом было только одно положительное во всем этом безумии. Если мальчика еще не нашли, значит остается надежда, что он все еще жив и рано или поздно будет найден.
После долгих переживаний и перенесенного инсульта скончался Саша. Это произошло совершенно неожиданно. Теперь Таня осталась одна. Конечно, у нее еще были живы родители, однако они не смогут так же поддерживать ее, как это делал Саша. Каждый день она ходила на могилку к любимому и проводила там по несколько часов. При этом она мыла полы и работала дворником, чтобы просто не умереть с голоду. Для того, чтобы ей было хоть немного проще жить, она решила продать свою квартиру и купить небольшой домик на самой окраине Москвы. При этом тем, кому она продала квартиру, оставила свой адрес, в случае, если ее ребенок вернется. Невероятно, но все эти годы материнское сердце верило, что она еще увидит своего Алешу. Время шло. 2018 год. Было прекрасное июньское утро. Однако вот уже практически 20 лет женщина никак не могла радоваться ни весеннему дождю, ни пению птиц. Она осталась совершенно одна. В этом году она лишилась еще и родителей. Теперь ее жизнь практически потеряла всякий смысл. Единственное, что согревало ее душу, Леша все же жив. И может быть он однажды вернется к ней и обнимет уже свою постаревшую от горя и переживаний мать. Это утро действительно стало особенным. Женщина сидела в кресле качалки и смотрела телевизор, как вдруг услышала стук в окно. Она посмотрела и увидела высокого симпатичного молодого человека, который был одет в какие-то лохмотья. При этом он плакал и весь трясся то ли от страха, то ли от чего-то иного. Когда женщина открыла дверь, единственное, что он смог выдавить из себя: «Мамочка, это я, Леша». Женщине сразу стало дурно, и она упала в обморок. После того, как она очнулась, то увидела все же того молодого человека, который пытался привести ее в чувство. Это и правда был ее любимый сынок, который пропал уже около 20 лет назад. Все эти годы она верила, что он рано или поздно вернется, и так произошло. Как оказалось, мальчика похитили, и он долгие годы был в плену. Пытаясь выбраться несколько раз из плена, его ловили, и вновь он оставался работать у них. Его жестко избивали и не давали еды, однако он верил, что рано или поздно ему удастся вновь встретиться с мамой. Кроме него, удалось сбежать еще нескольким ребятам. В настоящее время Алексей получает образование, которое ему не удалось получить, а также мечтает о такой же крепкой и верной семье, как была у них в те далекие, но столь счастливые времена. Они часто вместе вспоминают о том, как были счастливы. Даже в те сложные для каждого времена отец и мать старались сохранить семейный очаг. Дай Бог, чтобы у каждого была возможность найти такого человека, который будет любить несмотря ни на что.